а главное по такому дивному поводу, день Подпорожья. Знаете, Подпорожье для меня особенный город, потому что когда-то давно-давно, когда я еще учился в музыкальном училище, у меня было распределение педагог музыкальной школы в город Подпорожье. Но я поступил в консерваторию и поэтому по распределению не поехал. Но шли годы, как говорится, шли годы, смеркалось, и все-таки я приехал в Подпорожье. Это песня «Город, которого нет». Данная навек, а может быть, падает снег. Все равно бесконечно надеждой согрет. Я вдали вижу город. Легко найти страннику приют, где наверняка помнят и ждут. День за днем, то теряя, то путая след, я иду в этот город, которого нет.